Привет всем! У нас очередная серия марсианских приключений. И нам сейчас надо выбрать, кому присоединиться, к сопротивлению или к военным, к этому генералу. Я все-таки думаю, что она присоединится к генералу. Сейчас объясню почему. Солдаты взяли в плен невинность. Я так подозреваю, если я не присоединюсь, то ему придет кирдык. Поэтому, наверное, пойдем все-таки к генералу. Надеюсь, это правильный выбор. Greetings, Mr. Tamperance. I've been ordered to see if you've thought things over. It's not really a good time. One of my friends, We know. So the general has a proposal for you. He can save the young man if you decide to work. Ну вот, как я и говорил. The technomancers aren't strong enough yet to counter his decisions. Join us and he'll live. On the other hand, I have to warn you that after saving him, we'll have to leave Shadow Lair for a mission in Green Hope. What the hell is this all about? And who is this android? Her bodywork looks all right, but she seems kind of weird. Tenacity. Meet Devotion. She works for General Honor Grant, who suggested I join her. And now he's pretty persuasive with the kid in the hands of the technomancers. If he can stop people tracking us, sounds like a pretty good deal. I hope the General will keep his word. If he does, you can count on me. I'll go to Green Hope with you. Innocent Smith, on your feet, follow me. I've had your friend removed from the Source prison. For the time being, the technomancers are unable to do anything to stop me. Where is he? I'm taking you to him. I had him transferred here, the Ministry. Do you want to go in? No. If I do, he'll hate me. I betrayed his cause, his ideals, and he'll see it right away. You were only fighting back legally and effectively. And you saved his life. I doubt he'll see things the same way. Even if you fight the Technomancers, you closed your eyes on the deaths of the militia. And that's the only thing that matters to him. You should release him. He doesn't need to know I'm behind it all. I can't release him right now. What do you think his friends would think if they saw him freed? They'd think he'd betrayed him. And they'd kill him. You're probably right. But he can't stay here. He's still too close to the Technomancers. Send him to Shade Valley or some other small city. A long way away from all this shit. All right. Devotion will escort him. There's nothing more you can do for him now. One thing. He had this notebook on him when he was arrested. There's a lot about you in it. Here, keep it. Why am I still alive? Where are you taking me? Please, I need to know. Are you taking me to a work camp? You know Roy? Temperance? Forget it. Enjoy the trip. I've read this diary that Innocent's kept, which Honor has given to me. Everything he went through since he got to camp is in it. His story's touching, even if I realize he didn't understand just how much his pity was wasted on the bastards we came across. He talked about the people he met, what we did. He even wrote whole pages on what I did since he joined the Resistance. I knew the Resistance had good sources, but I didn't think he'd hear about me trying to stop the serial killer. Nor that Mary and Tenacity were with me now. In fact, I was a bit embarrassed to realize that I was the hero of the book.
Maybe that's why I feel kind of obliged to keep it going. I have to finish this story so he can read it for himself when he comes back from exile. Ooh, сельскохозяйственное. Это хорошо. Сельское хозяйство — это всегда хорошо. There we are. Greenholm. You know, it's not that different from what I've seen in other places. The dusty old hydroponics farm, crumbling under the wind and the war. When you think of everyone who died here for this. I was kind of expecting something greener, less desperate too. There was a lot of fighting here during the war. Lots of the buildings were destroyed. It was probably a lot more like you pictured it before. But I don't think we should hang around. General Honor is waiting for us in the western part of the town. Так, карта. Пойдем посмотрим. Преданность. Ну да, деревня. Сыворотка. Это хорошо. Я люблю сыворотки. Вау. Тут есть заданец. Bloody vermin. Fucking slackers. Сам fucking Макин, понял? Stocks. Maybe we should have mentioned we wanted tamed mutants, not a bunch of wild beasts or damn robbers. We should just make an example of them. Kill them. That's all they deserve. Так. Так не спрыгнуть, да? Bloody vermin. Fucking slackers. They should never. Ящик еще тут с этой стороны. Прыгни же, а. Преданность, ну уйди, пожалуйста, я тебя прошу. Хватит за мной ходить, блин. Hey, a new face. On your way to rebuild the farm? Конечно, нужно. Need equipment? Давай, что там у тебя есть? Show me what you have to sell. With pleasure. Стальной прут, а там был железный. Была медная труба, был стальной труп. Прут стальной. Прикольно. Через одежки. Одежка техника. Здоровье добавляет, блин. Мне надо купить эту херню. Так, что я могу продать? Ткань, сплав, кости, химикаты. Продать. 250. Ну что, рискнем. Стальной пруд купить. Окей. Все, деньгов нет.
Инвентарь. Ну чё? Чё у нас тут в медяхе стоит? Костяная секира и гарда. Глянем, чё мы сможем здесь поставить. Двадцать четыре. Двадцать четыре. Давай. О. Кожи и костей не хватает. Ну давай. И чё у нас тут? Да, медная труба вообще. Ранение. Физическая вероятность крита. Ну а что делать? Экипируем пруд. Трубу разбираем. Окей. Физически меньше становится. Ладно, пусть будет когти королевы. Раз уж на то пошло. Пойдем посмотрим, что там за площадка. Хотя с преданностью побегаю. Мне обратно в деревню. Опа, сняшка. Bloody vermin! Fucking slackers! They should never be left wandering around the village. Fuckies, slackies, mokies, pokies. Жопис, мопис. Давай в гидропонику посмотрим, что там.
Ну что ж ты будешь делать, а? Короче, понятно. Эти упоротые крутые, сука, не хотят сдыхать нахрен вообще. Ладно, будем расстреливать, значит. Ударь его, пожалуйста. Вот так вот, да, в рыло. Видишь, на самом деле не так уж и сложно. Правильно? Ну, прыгайте, прыгайте. Чё ж вы, блядь? Вот что это за дерьмо, блядь? Сука, вот сейчас не пройду нахуй эту игру. Ты-то пошел в жопу, гнида тупорылая. Ударь его, ну. О, отлично, молодец. Спасибо, уроды. Кувыркайся, вперед, вперед, кувыркайся, кувыркайся. Вот. Блять, ты тупорылый. Тебе сказано кувыркаться. Значит, надо что делать? Правильно. Кувыркаться, кувыркаться. Вот так вот. Во. Видишь, на самом деле все просто. Лидов нет, да? Кувыркайся, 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 кувыркайся. Вот, вот. Сука, что за упоротое дерьмо-то она? Еще. Во, больше кувырков. Блин, флюидного говна нету. Ладно, побежали дальше. Ну. Понятно. Короче, игра дерьмо. Сразу говорю. Смысла нету вкачивать нихуя вообще. Ты, мелкий упырь, сюда иди, гондон. Кувыркайся. Кувыркайся!
Ясно. Иди нахуй. Еще попрыгай. Ой, блядь. Крыса. На, сука. Ты, тварь мелкая, сюда иди. Гнида крысючая. Давай, чё разлеглась-то, дура? Угу, спасибо. Ай, педрилы ёбаные, сука. На, мразь, блядь. И ёбаные крысы какие-то, сука, меня валят. Чё за дерьмо? Обыскать. Они чё с уровнем, блядь, тоже растут, что ли? Говножоры ёбаные, блядь. Ещё ничего нет. Да идите в жопу с такой игрой. Упоротой, блядь. Стройплощадка. Конечно. Давай сейчас там еще умрем раз 8. Сколько надо было на легкий уровень ставить и все на сложность, чтобы не париться с этим говном, блин. Парнички еще, господи, да, прости господи, такие, сука, упырёныши. Чё лежишь-то, гандон? Встать!
Так, идем на восток. Конечно, хорошо. Давай. Ежи 26. Во, вероятность крита 13. Двадцать шесть. Тоже хорошо, да? Но там крит 13. Давай. 13 крита, это хорошо. Так, ладно. F5. The door's locked. Someone must have the key. У кого? А, короче, мне говорят, типа, идите перещи, где у кого ключи там, ну, да? Понятно. Убейте меня! Убейте меня, твари! Последний сейв. У меня тоже такое поле есть теперь. Он тоже бьется током. Я про него совсем забыл. А ты чё хару? Отсыгнула тварь. Ладно, тебя отганжебасили на ска. Неплохо. Вот это уже неплохо. И какие там кроты, блядь. Не ходи за мной. Может, я чувака взял. Не ходи к нему навстречу, не ходи. Я могу сделать эти, убить. Да, я обыскать. Техноматов убиваем сразу. Так. Сейчас не до денег. Подручное оружие. Вот что это? Я его не разобрать, не продать не могу. Это место отмечено, где возможно есть ключ. Где?
Давай, ныкаемся, ныкаемся. Мне надо это. Включить эту херню. Не получилось. Да? Брыло. Блин, почему этих я разделываю запросто? От каких-то сраных кротов, блин. Сыроватка. У кого-то должен быть ключ. Теперь это типа обыщи всю локацию, найди, сука, сраный ключ, да? Чего-то, блин. Лама до хрена, а толку ни хрена. Так, надо сделать патрушки. Все. Ну где ключ? У кого ключ? Значит, ключ не нужен. Я понял. Забью до смерти, скотина. Чекаем, чекаем. Он взрывается хорошо, да. Да крут, крут, ребят. Крутяк, крутяк. Вообще крутецкий. Крутяк, крутецкий, красавчик. Вот так вот я вас раскатал, сучат. Ну да, и можно, блин, пыль в глаза пустить. Кротам нельзя. Ты техномант.
So that's it. The whole mess of pre-turmoil artifacts. Kind of explains the Technomancer's excitement. So this is a mine of knowledge for them. You're one of them. Do you know if they're interested enough in these relics to send in their best troops? I'm not like them, Devotion, but yes, absolutely. Places with as much stuff as this are rare. They can find things here to increase their power. How? With the knowledge they can get here, and also the fact I'm sure they're hoping to get new equipment. We can't use the fluid without this gear we're wearing, but we don't know how to make this sort of stuff anymore. You get it from places like this. I see. We have to tell the general about this. Да, пойдем. Доложим, тасать. Генералю-то. Что это было вообще? Что за кипиш? Так он техномант, да? Нет, он с пистолетом. Техноманты не ходят с пистолетом. И он не стрелял и не взорвался. Странно. Значит, это не есть он. Лежи, лежи, не вставай. Вроде всех. Лучше манал. Где туда хоть? Да. Ящик. О, два ящика даже. Охренеть. Вот правильно, стой там, не мешай мне ходить. Чего-то. Нихера себе бритва. Секира. Хреново. Бритва классная, да. Пока что самая такая костяная секира. Херня. Блин. Блин. Ладно, хорош. Так. Может, я тут могу чё? 45. Восстановить здоровье маленькое, да?
давай. Модифицируем. Да. Ну а что делать? Физический урон зато маленький будет, да? Железные детали и кожа. Ладно, еще хоть какое-то восстановление есть. Поэтому, что, пойдем торганем. Пойдем торганем. Там чего-то лежит, да? Да. Отлично. Ага. Сыроворотка, сыроворотка. Народ, чувак. Да. Купить можешь все-таки вот эту вот одежку. Так, прочная кожаная. У меня сейчас кожаная форма просто. Она была 15. Ага, тут максимальное здоровье 25. Так, кожаная форма. 15-10 и того. 15-0-0-25. Нахер. Это, походу, какой-нибудь глушитель, блин, который потом надо будет этот куда-нибудь запихнуть. Сука. Я заколебусь ее продавать. Химикалии продали. Ткань металлолома много. Я из него сделаю патроны. Сделаем-ка из него патроны и боеприпасы для гвоздомета. Почему железные детали 3? Как 3-то? А, у меня металлолома много. Что тут у меня? Это ломчик еще есть, да, маленько, мало-мало, но трансформировать. Вот 4 металлолома, чтобы сделать одну железную деталь.
Так, что у нас тут? Что у нас тут? Да нет. Ладно, хер с ним, пускай будет такое. Все. Опа-на. Что там в уголочке? Что в уголочке лежит? Кстати, у меня уровень-то не этот, не. Да. Кучка говна. Any news about the site? You were right. It's not an ordinary site, and they're definitely not rebuilding. It's full of digs. A pre-turmoil site. So that's what it's about. Relics. They want even more power. I'd even say that they may have manipulated everybody, including me, to get the war to move to the site. Bastards. One thing I don't get, though. Why Wisdom, if he got wind of this, would back them? Not his style. Looks paid for with lives. Maybe not. It doesn't make sense. Listen, we're not the only ones interested in the site. There was a group of resistance fighters there. They wanted to sabotage the drilling. That explains what I heard about. The Technomancers are preparing an assault on the Resistance. They know where they meet. And so do I, thanks to my sources. I don't want them to kill them all. Those Utopians can be useful by weakening and scattering the Technomancers. Not to mention what they can tell us. Go warn them. And if the Technomancers are already there, make sure the Resistance can escape. Divide and conquer. All right, I'll tell them. That's an excellent strategy, General. As usual. Thank you, child. Так, пока, пока. Так. Надеюсь, я правильно распределил очечи. Да никак, нет у меня, видишь. Ну-ка, пойдем-ка со мной. Hey, Roy. Come on, да, что-то no это... Way, yeah. Ни хера не может. Погнали. Сопротивлением. Деревня, деревня. Гидропоник, блин, бегаешь за симулятор бегуна, блин.
Чемоданчик у них. Don't move. You're all under arrest. Shit! Someone talked. Get out of here. Ты чё стоишь, сопли жуёшь, придурок? Всё, урод, ты умрёшь. Пиздец, эти стоят упыри нахуй, ёбаные. Сори. И смотрят, блядь, как меня убивают нахуй. Гондоны ебаные. Где щит? Семерка. Я не то нажал. Да, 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 нас сдали. Чё, их мой щит их не впечатляет, что ли? Так, короче. Дело к ночи. Жри, прыгай, жри, прыгай, прыгай, жри. Жри, сука, и прыгай, блядь. Прыгай, ёбаный гондон, сука. Ненавижу эту упоротую игру. Ненавижу. Дай сюда мне это говно. Сейчас будет расстрел, нахуй. F5, блядь. Вперед, блядь. Но! На, тварь! На! На! Блюдок! Мразь! Всё, гнида! На, сука! На, пидор! На! Ёбаное говно, блядь! Сука! Самый бесячий из всех бесячих игр, блядь. Это пиздец, блядь. Пиздец. Пошли нахуй. Говножопые. И нахуй, членососы. Какого хуя? На, тварь, на. А ты мразь, ёбаная. На, пидрила, чё? Сука, не нравится? Насос, ёбаный. Да ты там вообще сдохни нахуй, гондонище, блядь. Нищебродное.
На, по спине лопатой. Пошли вон, уроды. Какого хера? Доложить генералу по имени Слава. Нет, чтобы доложить генералу Славе. Нет, по генералу по имени Слава. Ты где был, урод? Сука, я без тебя сражался, нах. Техномант готов. Технарь готов. Так. Так, ничего хорошего. Так. Ладно, кидаться. Ящик. Я вижу ящик. Да нахрен ты дубинал достал? Дядчик. Угу. Ты кто такой? Откуда? Все, я сваливаю нахрен. Вот. Видишь, все не так уж сложно. Просто берешь его и херачишь по башке. Кулаком по рылу. Вот так вот. Всего делов, да? Блять, не сложно же. Просто по рылу даешь ему и все. Ничего не надо. Да у них ни хая никогда нету, блядь. Что, тебя опять вырубили, да? Молодец, красавчик, сука. Да, в деревню. Ничего, угу, ящичек, хорошо. Колечко, колечко, это. Подсказка, не забывайте, что вы можете блокировать удары и уклоняться. Я пытаюсь блокировать, но их один хер пробивает. Смысл качиваться, если, блядь. Most of the resistance fighters got away. Technomancers were already there when I got there, but I created a diversion. I searched some of them, found a pass on their leader. I'm guessing it gives access to their HQ. Excellent. I can't say I share their point of view. But the resistance fighters are more useful to us alive. I found out that Wisdom was going to visit Green Hope. Based on the information you gave me, I'm almost certain he's coming to see the work of the digs. Even though I'm still puzzled at his interest. Could be he's religious. The technomancers may have used that aspect to get him to support them. No, it's not like
I remember I used to joke about people that were too superstitious. A pre-turmoil site would obviously give the guild more impact, but that's too indirect to interest him. He's your friend, after all. Why not ask him? I did, but he was very evasive and let me know it was none of my business. I want to know what it all means. You can use his visit to get into the Technomancer's building and try to find out more. Even if I was lucky to find a pass on the Technomancers I beat, it won't be easy to enter without being seen. But, I'll do my best. Shit, I must be dreaming. You not gonna say anything, Roy? You don't want me to clean your outhouse while you're at it. You're sending us straight to the slaughterhouse. You're just a hired hand, Tenacity. If you don't like the mission, you're free to let Roy do it without you. Free? You don't even know what that word means. Anyway, if Roy needs me, I'm going with him. Да, оставайся, девочку. Everything is too risky on you. If you'd rather stay here. I appreciate you taking my opinion into account, but if you need me, I'll go. Otherwise, just tell me to stay here when you leave. I'm going. Later. Девочку возьму, Маринку. Roy, I wanted to tell you. I'm sorry about the boy. I know that he was like an apprentice to you. А что жаль-то? Его спасли. Thanks, Mary. That's come with me. I'd like to have you with me. It would be a pleasure. I prefer it when I'm with you. Как она тогда спать? Ты будешь со мной спать? Что он спал? Все, заканчиваем на эту серию. Поберегу свои нервы, да и ваши, возможно, чьи-то нахер. Давайте, в следующий уже добьем эту игру, и я с удовольствием удалю ее. Так что заходите на канал, смотрите, ставьте лайки или дизлайки. Ладно, всем до встречи, увидимся.